Всем привет, дорогие друзья, мы продолжаем. Сегодня мы рассмотрим еще варианты методов исчезновения. Да, давайте того же самого нашего логотипа. Но здесь только вопрос будет не только в исчезновении, но исчезновении до определенного параметра. То есть вы должны понимать еще такие вещи, как когда мы использовали... Так, давайте старый код уберем, чтобы было видно. Мы использовали такие методы, как hide и show, то есть спрятать, показывать элемент. То есть там вы должны были видеть, да, как исчезает элемент сам по себе. Он исчезает с изменениями размеров. Давайте сейчас я вам объясню. Может, не обратили внимания, исчезает, да исчезает, но вы должны понимать, как все это происходит. Исчезновение и все остальное. Тогда будет проще понимать все остальное. Давайте также к нашему хедеру привяжемся, к логотипу. Вспомним, как мы это делали с помощью поиска, да, EMG, у которого атрибут src source, да, в любом месте совпадал со словом, опять же в кавычках, лого. Вот таким вот способом. Только вот здесь у нас должны быть двойные, да, чтобы у нас одинарные внутри сработали. Вот. Все желтеньким подсветилось. Так. Двойные снаружи, а внутри одинарные. Все верно. Так, мы найдем нашу картинку лого. И вспомним наш метод hide, да, скрытие. Спрятать элемент. Мы ему также задавали секунды, да. Давайте посмотрим. 5 секунд. Как это будет выглядеть. Видите, да, как исчезает элемент? И также можем его показать. То есть вот он исчезает. Смотрите, как он исчезает. И сейчас появляется также за 5 секунд. И как появляется. То есть у этой картинки EMG, да, у нее изменяются размеры. То есть в течение 5 секунд размеры от 900 на 200 начинают уменьшаться, да. То есть 899, там 199 и 198, 197. Здесь также меньше, меньше, меньше. И за 5 секунд он в быстром темпе уменьшает свои размеры до высота 0, ширина 0. То есть он почему уходит вот сюда? Он просто изменяет свои размеры на меньшие и исчезает. Когда мы использовали fade in методы и fade out. Так, fade out медленно спрятать. Fade in показать. Что здесь происходит? Здесь просто исчезновение идет, да, и появление. Не изменяются размеры. То есть эти методы влияют на прозрачность картинки, да. То есть почему она как бы исчезает, затухает? Потому что меняется прозрачность, она становится прозрачнее и прозрачнее, и в конце концов она настолько прозрачна, что ее не видно, и исчезает сам блок потом. И появление также, да. То есть прозрачность идет от самого нуля до единицы, полностью высвечивается. То есть вот это нужно тоже понимать, как работает метод. Это в большей части с прозрачностью, да, связано, а то было связано с, наверное, не только прозрачностью. Там, наверное, ой, в смысле, не только с размерами картинки, но и с прозрачностью. Давайте посмотрим. Да, то есть еще и
прозрачность, да, здесь есть. То есть при самом большом увеличении прозрачность 100%, да, то есть получается непрозрачные. То есть помимо того, что здесь размеры уменьшаются, еще и прозрачность уменьшается. В старых наших методах, которые самые первые мы использовали. То есть вот это тоже нужно смотреть, понимать и осознавать, что это происходит именно из-за этого. Сегодня мы рассмотрим еще такую же функцию, как fade, только она будет называться fade to. Она принимает также параметры, но параметр принимает не только число и функцию, а число, вернее время выполнения, да, и еще прозрачность принимает вторым параметром, и третьим функцию принимает какую-то. Допустим, 0,5. То есть от 0 до единицы изменение прозрачности. 0 это совсем прозрачная, единица непрозрачная. Ставим 0,5, то есть она должна, у нас наша картинка, стать прозрачной до половины. И никуда, то есть за 5 секунд, наверное, много будет. Давайте за 3 секунды. За 3 секунды он станет наполовину прозрачным, наш хедер, да, наш логотип. Вот этот. И остановится на этом. Давайте посмотрим. Вот он. Прозрачный становится и останавливается. Все. Теперь он у нас прозрачный. Да? То есть такой же, кстати, функцией мы можем воспользоваться и дальше. Только установить прозрачность в единицу, да, то есть непрозрачным. То есть также за 3 секунды установить вторым параметром единицу. То есть он сейчас исчезает до половины, прозрачным, вернее, становится. И потом обратно до единицы, полностью непрозрачным за 3 секунды. То есть вот такой функцией мы можем не до конца изменять прозрачность. Ну, думаю, здесь все понятно и несложно. Запишем его сразу сюда. Метод такой-то. Прозрачность элемента. Так. Готово. Давайте еще посмотрим пару методов исчезновения. Это исчезновение изменения высоты, да, или сжатие вверх, как слайдер, да. Исчезновение вверх. Но даже не исчезновение, а сжатие высоты и также разжатие. Давайте посмотрим. Также используем наш логотип. Эти функции, да, методы называются слайдеры, да, слайд up. Так, принимает параметр времени и функции, просто времени пока оставим. И посмотрим, как это происходит. Вот так сжимается высота и исчезает. Слайд down. Тоже 3 секунды. Давайте сделаем 5 секунд и посмотрим, что на самом деле происходит. Сжатие, да, идет? Сжимается. Но в конце еще, видите, какая-то часть опускается вниз, сверху вниз. Да? То есть на слайд down он обратно у нас появляется, разжимается. То есть вот сейчас до сюда дойдут и потом уже сверху вниз. То есть до какого-то определенного момента он не сжимается снизу. То есть это все видно и заметно.
На самом деле, что происходит? Сжатие высоты, да? То есть ширина-то у нас остается, у нас буквы даже расплющивает, там все видно. Так, еще с чем бы я хотел бы вас познакомить, это узнавание атрибутов у какого-нибудь элемента. То есть как мы можем узнать атрибут, допустим, чего там? Ну, у футера, к примеру, да? Да или даже здесь. Давайте у логотипа узнаем. У нас же у логотипа есть, к примеру, высота, да, или альтернативный текст. Давайте высоту разберем. То есть, чтобы узнать нам атрибут какого-то элемента, мы его находим, естественно, вот так же выборку сделали этого элемента. И дальше используем такой метод, как ether, атрибут. И здесь в кавычках указываем, какой мы хотим узнать атрибут. Я хочу узнать высоту, да, height. Вот этого нашего найденного элемента. Как мы его узнаем? У нас есть уже специальный div, да, с идентификатором, который мы использовали. Я не знаю, удалил я его, не удалил. For div. Нет, я его не удалил. У нас есть такой в самом конце перед футером элемент, через который мы можем вывести текст, да. Давайте сохраним atr назову, ether, переменную ether. И дальше мы можем вывести в наш for div через текст метод. Так, высота шапки сайта равна и плюс наш найденный атрибут, да. То есть вот здесь у нас должно появиться, давайте посмотрим. Высота шапки сайта равна 200. То есть вот таким способом мы узнали, сколько атрибут у нашей шапки с помощью метода ether атрибут. То есть мы узнали его, во-первых. Во-вторых, мы можем его изменить. Как это наглядно показать? Ну, можно просто его изменить, да, и посмотреть, что он изменился. Но давайте сделаем, знаете что, небольшую форму. Она нам потом понадобится, и сразу на ней посмотрим, как можно изменить атрибут, да. Давайте где-нибудь перед табличкой нашей создадим div с классом, даже не с классом, с ID, идентификатором div_form, наверное. Вот так, да, внутри будет у нас span с названием каким-нибудь, ну, просто span, пока что один. Придумаем. Там, наверное, будет какая-нибудь порода. Дальше у нас будет select. Select будет у нас с идентификатором. Идентификатор будет select cat какой-нибудь. Да.
В этом селекте у нас будет options. Сколько? Ну, штуки 2, 3. Ну, пусть пока 2. Так, смотрим. Наш спан. В нашем спане будет порода. Порода такая-то. Select name. Пускай будет cat. Выбор кошки. Options. А давайте сделаем 4. У нас же египетский, европейский еще здесь. Раз, два, три, 4. И выбор будет на 4 штуки, да? Раз, два, 3, 4. Сиамский, сибирский, египетский, европейский. Вот так. Только здесь вот еще в селекте мы должны указать не только name, еще и размер того, что будет показано. Ну ладно, сейчас посмотрим, как это будет выглядеть. Так. Select есть. Выбор. Options есть. Давайте еще выберем в новом блоке, да, это будет у нас по привычке уже. P, внутри которого будет strong. Написано, укажите там ваш email и какую-нибудь кинь пожелание, да? Так, укажите ваш email. Это будет в стронге. И там нужно сделать input, чтобы он был у нас имейлом, да? Ну, там можно, в принципе, сделать тип текст, name, email, какое-нибудь значение туда, типа value, пример. Example там example собака example.com, да? Или log. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Так, strong, укажите ваш email, input, ну все верно. Input есть. Давайте также ваши пожелания сделаем. Укажите ваши пожелания. Да, только здесь будет, наверное, не input, а текст array. Это же текст там будет большой. Текст array. Колонок на 45. Так, колонок на 45, а рядов на 2.
примерно. Так, ID у него будет какой-нибудь myText area. А вот здесь мы не указали ID. Да, наверное, не надо. Нет, надо. ID у него будет email. Mail. Может пригодиться. Давайте сохраним, посмотрим. Так, порода у нас выбираем, да, сиамский, сибирский, египетский, европейский. Да, вот здесь вот, кстати, вот один, да, size. Если здесь поставить больше, ну, все поставить, да, 4 там, то у нас, видите, все 4 сразу здесь вышли. Вот таким вот образом. Давайте вот над этим мы поработаем. Здесь укажите ваш email, пример, все стоит. Мы просто это стираем и там пишем свой email. Пожелания, кстати, также можно указать. Только у нас не закрыт тег, и мы видим все, что находится у нас в текстаре. Вот, теперь не находится, все. Теперь мы можем здесь писать, да? Все хорошо. Так, ну и кнопочку потом все это куда отправить, потом сделаем. Сейчас мы посмотрим вот на этом примере, да? Size 1 укажем, чтобы у нас был выбор именно одного, видно один элемент, а остальные все скрыты. И вот здесь атрибут мы можем назначить нашему div form. Решеточка такая. Назначить атрибут size. И вторым параметром указать, сколько будет значение этого size. 4. Сохраняем, смотрим. Посмотрим, у нас ничего не произошло, да? В кавычках пробуем. Div-form, атрибут. Так, вот это мы уберем, нам не надо пока. Это все в переменную сохранилось. Это нам не надо. То есть в div-form. Ой, у нас же не в div-form это все. У нас же это в селекте. ID select cat. Вот так. Вот у него есть атрибут этот, и он ему изменил на 4. Да, если мы поставим единичку, то одна запись. А если мы передадим без кавычек, так, 1, 4. То есть без кавычек все проходит нормально. Да, но атрибут обязательно в кавычках. А значение атрибута можно, если это цифра, да, без кавычек. А если это текст, то в кавычках тоже обязательно. Так, ну вот такие вещи. Так, а как, вот смотрите, мы его можем менять, да? А как удалить вообще атрибут? А удалить можно с помощью remove атрибут, да? То есть все логично.
Только с большой буквы, раз второе слово, да? Remove ether. Удалим size. Атрибут size. Удалили. Как нам посмотреть, что мы удалили? Никак, да? Давайте. Вот табличку мы видим. Мы на нее наводим. У него домики для кошек написаны. Значит, мы возьмем табличку. Table. Title у него домики для кошек. Мы наводим, читаем домики для кошек. Если не видно, вот так. Домики для кошек. Так, возьмем его ID, table cat. Удалим атрибут title. Наводим мышкой. Видите, ничего не показывает. А как добавить? Просто ether, да? Атрибут title добавляем. И вторым параметром какое-нибудь ему новое значение давайте присвоим. Новое значение. Храним. Наводим. Читаем новое значение. То есть появился атрибут title, мы ему добавили, а вот так мы его удалили. То есть здесь тоже вопросов особо никаких не возникает. Все верно. Все правильно. Так, slide up, slide down еще надо внести сюда наши методы. Исчезновение. Так, метод. Так, исчезновение. Это появление, да? Появление элемента по высоте. Исчезновение элемента по высоте. Так, ether. Добавление атрибута. Добавление изменения. Элемента. Удаление. Метод remove. Remove ether. Вот так. Что мы можем еще рассмотреть? Это рассмотрели, то рассмотрели. Можем какой-нибудь примерчик, какую-нибудь функцию выбрать небольшую. У нас по времени полчаса уже получается. Ну, давайте еще что-нибудь напишем. Напишем мы function какой-нибудь. Function. Изменение атрибутов.
change ether, который будет принимать элемент первым параметром, вторым параметром атрибут какой нужен, да. Давайте его myEther назовем, чтобы никаких пересечений имен не было. И какое-нибудь значение новое атрибута этому, да. Value ether. Вот так. Все, в эту функцию у нас, естественно, будет попадать какой-нибудь элемент. Естественно, он будет без решеточки, да, то есть ID. Давайте по старинке ID full, полный сделаем. То есть нашу решеточку приплюсуем элемент, который придет к нам в функцию. Потом мы с помощью jQuery найдем это полное название. Сюда нужно, естественно, без кавычек, так как это переменная. Найдем атрибут, который нам передали, myEther. И вторым параметром присвоим ему значение. valEther. Все. Так, элемент появился. Атрибут нашли, изменили его значение. Ну и все. Давайте также у таблички изменим значение. Там, наверное, старое подставилось. Да, домики для кошек. Вызовем нашу функцию, естественно. Так, change ether. Ну, и передадим элемент TableCat, естественно. Табличку. Вторым элементом передаем наш title, тоже в кавычках. И значение новое, так как это текст тоже в кавычках. К примеру, наша функция работает. Сохраним. Наша функция работает. То есть вот так все. Просто незамысловато. На сегодня все. Всем спасибо. Смотрите видео, не пропускайте. Подписывайтесь на канал. Всем еще раз спасибо. До свидания.